Вже кілька років поспіль жовтовоці скаржаться на поламані лавочки, і хоч декому ця проблема може здатися дрібницею на фоні інших комунальних негараздів, проте факт залишається у парку слави більшість лавочок розламані. А це благоустрій, зовнішній вигляд, а значить обличчя нашого міста. Лавки, що біля палацу культури, вже давно стали непридатними для того, щоб на них відпочивати. Але саме тут найчастіше гуляють люди, а особливо молодь. Громадська організація молоде відродження спільно з партією вирішила виправити ситуацію. Днями активна молодь розпочала власними силами ремонт лавок біля палацу культури. Много и мои друзья, молодежь, особенно меня тешат, когда мамы с детьми, знаете, с колясками ходят, вот, и им действительно негде сесть. Негде сесть, точнее, сесть-то есть где, но эти лавочки находятся в таком состоянии, что смотреть без слез на них просто невозможно. Неоднократно в штаб партии Ведрожиня обращались люди с просьбой обратить внимание на проблему благоустройства территории перед Дворцом культуры. Желтоводским. Вот. И поэтому в связи с такими просьбами мы решили организовать эту акцию и починить лавочки, в простонародье их называют жабы, к удовольствию наших жителей, детей нашего города. Сегодня, как вы видите, был закуплен брус деревянный, окрашен Конечно, по всему городу хотелось бы совершить подобную акцию на Бродвее, так называемой на улице Петровского, здесь по улице Хмельницкого, в парке и в парке возле фонтана, возле сладкого домика тоже хотелось бы починить лавочки, но нужно начинать с малого и мы это малое делаем прямо сейчас. В наш штаб в организацию партии Ведрожения неоднократно обращались люди, жители этого микрорайона и не только этого микрорайона. Те люди, которые тут вечером часто сидят, отдыхают, дышат свежим воздухом. Это, в принципе, как и молодежь, так и ветераны нашего города. Ну, обращались они в части того, что скамейки уже находятся в аварийном состоянии. Ну, вы сами видите, что они действительно в таком состоянии. Поэтому после этих неоднократных обращений я обратился к начальнику нашего КПЖРУ Кудрявцеву, с вопросом, будут ли ремонтироваться скамейки. Ну, на что услышал ответ, что в принципе финансирование не предусмотрено денег на эту, эти, работ, эти виды работы нет. Поэтому я ему задал вопрос я говорю если его не будет возражать, если мы собственными силами сделаем ремонт этих скамеек. Вот таким образом мы обсудили с нашим молодым ведроженем, с ребятами они проявили инициативу, сказали это да нет проблем мы своими собственными силами отремонтируем эти скамейки. Мы понесли небольшие затраты на ремонт этих скамеек. Ну, я думаю, так как квалификация нам позволяет эти, этот ремонт сделать, мы его сделаем. Для того, чтобы и молодежь, и люди, в принципе, отдыхали в нормальных условиях, себя чувствовали на этих скамейках комфортно. А чи не хвилює вас те, що люди могут а, можуть ваши добрые добрі как як піар а, передвиборчий піар вашої партії? Та проблем. Мы делаем это от души для города. И, в принципе, у нас зарегистрировано в городе, насколько я знаю, около 70 партий и громадских организаций. Ну, вот пусть каждая организация, если которая зарегистрирована в городе, сделает хотя бы столько, сколько делает наша партийная организация, то ну, представляете, насколько бы наш город изменился. А то, що расценят, як піар акція или не піар акція, головне, що результат є. І этот результат скажеться на комфортності проживання в нашому місті. Я так це розумію. Вибори приходять і виходять. А те, що ми зробимо, залишиться. Перші відремонтовані лавочки вже радують здивованих жовтоводців. Хлопці з молодого відродження кажуть, що не очікували, що роботи буде так багато. Біля палацу культури близько 30 лавок, оскільки більшість з них розламані та гнилі, це тільки початок. Роботи по ремонтуванню лавочок продовжуються.